видео. Как я играю вот в такую игру. Теперь и выложи, как ты читаешь. Я играю вот в такую игру. Прочел. Отлично. Название канала. Прочел. У меня и в реальной жизни так называется, и в игре. Будем снимать прям про игру. Я как будто тапаю. Все. Я подарю вам шашлычок. Коньячок. Ничего. Одно видео готово. То есть я его могу посмотреть. Стоп, что? Давайте пройду сниму. Я не могу. Сорок подписчиков. Моя задача апнуть 1000. Я подарю вам ландыши от души. От души вашего. Согрела водичку, сейчас я не буду. Ох, супер, кликер. Я мега кликер. Еда. Я снял пойду. Кошечки. Кошечки, собачки. Давайте кликаем. 28 минут надо. Ну чё, тут
совсем злыми. Я накликаю. Эван, тебе что с ним? Что с ним? Что с ним? Он горит. М, 120 подписчиков. Динозавр забежал. О, кошечка. Шашлычок. Ты кушать не хочешь еще, Тимоша? М-м. Ну хорошо, я еще не приготовила супчик. О, я пошел там. Трансляция. Хочешь со мной коллаб? Иди. Да, хочу. Хочу коллаб. Круто, 78 раз, много раз. Я не знаю. Я вот так думаю. Ладно, подписчик, всем пока.